лесной опушке, в бревенчатой избушке жила-была Аленушка и братец ее Иванушка. Пошла Аленушка на луг и братца с собой взяла. Выпьешь, и же ребеночком станешь. Что мне тогда с тобой делать? Сейчас домой пойдем. Аленушка, жарко, я пить хочу. Не пей, братец, зеленочком станешь. Подожди, Иванушка, дойдем до колодца, там и напьешься. Аленушка, я из этой лужи напьюсь. Что ты, Иванушка? Ты погляди, дом недалече. Не пей, козленочком станешь. Не послушался Иванушка сестры своей старшей и накликал беду. Братец, не пей, козленочком станешь. Иванушка, братец мой милый. Воды испить и напоить коня. Скажи, о чем ты так горько плачешь? Не послушался меня мой братец Иванушка. Выпил из луж и стал козленком. Что теперь делать? Не знаю. Одним на белом свете некому горю помочь. Не тужи, не горюй, милая девушка. Жди меня до осени. Вижу, не сыскать мне невесты милее тебя. Так будь мне женою любимой. Козлик твой будет братом моим названным, а я вам обоим буду верной защитой. Спасибо тебе, добрый молодец. Приезжай к нам осенью, а что дальше будет, то судьба решит. Быть на том. Поиграть. Отпусти. Что ж, иди.
Только смотри, Иванушка, не уходи далеко от дома. А если увидишь что страшное, скорее домой беги. Тобой, милая. Лучше прежнего, ни беды, ни печали не знает.